Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Механик, и сегодня я расскажу о таком механизме под названием камин. Для него нам понадобятся вот эти все блоки. Не блоки, забор, адский камень, раздатчик, поршень липкий, репитер, красная пыль, любой блок, который будет состоять из, и кроме дерева, и кнопка. Вот, у нас получилось. Смотрите, нажимаем на кнопку, и у нас автоматически загорается камин, и он не поджигает. Нажимаем, и он выключается. Механизм очень легкий. Тут стоят два поршня, которые как запитываются. Когда мы нажимаем на кнопку, он деактивирует красную пыль, красный факел. Красный факел деактивирует редстоун, тем самым поршни притягиваются. Как эта кнопка, он и возвращается, и назад возвращает. А эта кнопка подключена прямом к раздатчикам. В раздатчиках у меня лежит огнево. Вот такой вот камин. Давайте его построю, чтобы вам... Так, давайте его построим вот здесь вот. Так, делаем сначала вот такую вот арочку маленькую. Вот такую вот арку делаем. Потом, еще вот так вот по бокам, где будут кнопки находиться. Ну там можно таблички давать, что хотите делать. Теперь мы ломаем в 3 блока. Вот так вот. Давайте для красоты делаем вот так. Простите за лаги. Когда я снимаю, она начинается лагать. Почему, я не знаю. Хотя у меня прикольно. Так, все. Мы сделали вот такую арочку. Теперь мы должны поставить вон туда поршень. Липкий поршень. Да. Ой. Теперь туда адский камень. И все почти мы сделали. Но сюда заранее мы ставим раздатчики. В раздатчике мы сразу ставим 2 огнева. Так вот. Сюда мы можем уже ставить сетку. Теперь ставим сюда заранее кнопку. Ставим вот так вот блоки. Вот мы их ведем, видите. И вот наши футы вот так проводим. Теперь тут ломаем так до блока. Ставим репитеры. Ни задержка не надо никакой. Так. Теперь мы тут ставим блок. Ставим. Смотрите, все, я забыл. Нужен еще красный факел. Да. Идем. 100. Теперь отсюда мы идем вот так вот сюда. И сюда мы ставим кнопку. Видите, поршни активируются и вдруг мы нажимаем, они задвигаются. Вот. Все, активируется, активируется. Вот. Мы поджигаем. И можем выключить. Вот такой вот маленький, знаете, компоненты нужны. На Porsche, там раздатчик, репитер тяжело сделать. А остальное все легко. Адский. Где возьмете адский камень? Ну ладно. С вами был Механик. Подписывайтесь пока. Простите за грустную серию. Просто сейчас утро. Я только встал. Кстати, я создал новый канал. Вот он. У меня есть прошлый канал. Ссылка на него будет в описании. Пока.